просто стала себя беречь. Умерив пыл и понизив тон, я избегаю ненужных встреч и абсолютно пустых персон. Сейчас я стала себя любить, каблук на кеды сменив легко, самой собою приятно быть, прогнав сомнения далеко. Ведь блеск в глазах не заменит тушь, убогость сердца не скроет мода быть идеальной. Какая чушь, какая глупость любить за что-то, чтоб сердце лестью не подводить, сейчас стараюсь мосты все жечь. Я просто стала себя любить. Я просто стала себя беречь. Я просто есть, и это классно. Я просто есть, и я прекрасна. Прекрасна в утренней улыбке и в совершенной мной ошибке. Прекрасна в злости и в печали. В конце прекрасна и в начале. Никто, как я, не рассмеется, моей походкой не пройдется. Ход мыслей мой не повторит, стих за меня не сочинит. А оттиск пальца моего такого нет ни у кого. И глаза радужки такой нет больше в мире ни одной. Я уникальна, несравненна. Я есть, живу, и это ценно. И мне доказывать не надо, что я ни в чем не виновата, что пользы много приношу. Я просто есть, живу, дышу. В картину целостную мира я лишь один мазок вношу, но без него на полотно легло бы белое пятно. В цветной мозаике вселенной дыра была бы непременно. Я штрих, песчинка мироздания, и все ж прелестное создание, и потому меня любите, такой, как есть, и не судите мои поступки и слова. Я есть, я чудо, я жива. Ведь кто-то главный точно знает, зачем он звезды зажигает. Вы спросите, а ты звезда? Отвечу без сомнения, да, я даже целая планета, я есть, живу, прекрасно это, и каждый ценен тем, что он такой один на миллион, и здесь успехи не важны, мы перед Богом все равны, он любит всех своих детей, и без прикрас, и без затей. Я сквозь толпу иду отважно, ее признание мне не важно, и пусть свирепствует молва, я есть, я чудо, я жива.